Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня я вам хочу предложить такое интересное онлайн-гадание. Мне его посоветовала моя подписчица. Гадание старинное, стучит, гремит, на пороге стоит. Раньше его использовали при гаданиях на игральных картах, но эту схему можно применять и для карт Таро, и для карт Ленорман. Если вы самостоятельно решите использовать эту схему при личных своих гаданиях, я оставлю схему расклада в описании под видео. У нас будет два варианта. Первый вариант. Второй вариант. Выбираем колоду. И мы начинаем с первого варианта. Узнаем, что же скоро может войти в вашу жизнь. Какое будущее ближайшее вас ожидает. Может быть, чего-то стоит опасаться. Первая позиция стучит. Что уже скоро может войти в вашу жизнь. Гремит. Что может произойти внезапно, чего опасаться? На пороге стоит. Какое будущее вас ждет? Дверь открывает. Что вам может принять перемены? На чью помощь, возможно, вы можете рассчитывать? Судьбу решает. Чем обернутся ваши перемены? К чему все идет? Что скоро войдет в вашу жизнь? Что стучит? Какая-то новость. Всадник нам несет известие. Это почтальон с почтовой сумкой и с письмами. По всаднику идут сообщения в короткие сроки. По всаднику идут разговоры, встречи. То есть какая-то динамика вас ожидает, какой-то информационный поток. Мы сейчас посмотрим, какого рода сообщения, может быть, от кого, с чем связаны. По дополнительным картам стучит к вам почтальон с почтовой сумкой. Хочет вам что-то сообщить. Какие-то новости к вам идут. Звонки, сообщения. Кто-то прорывается в ваше информационное поле, желая вам что-то рассказать, желая, может быть, вам что-то с вами встретиться. Что это за сообщения, что это за новости, от кого они, может быть, с чем связаны, в позитиве, в негативе. Но тут идет какая-то пока не самая приятная, наверное, может быть, информация, может быть, нервная, может быть, связана с некой дамой или от дамы. Вот опять карта всадник, все-таки, да, такая очень динамичный, наверное, период вас ожидает в короткие сроки. Очень много общения, очень много какой-то информации, как вы будете получать, так вы будете и отправлять, то есть вести, может быть, какие-то переговоры. И разрешение здесь все-таки идет, наверное, ситуации. То есть все-таки змею здесь не будем рассматривать как негатив, да, что к вам идет кто-то с негативом, кто-то хочет там поконфликтовать или донести, может быть, да, какое-то неприятное известие. Скорее всего, это известие, наоборот, разрешит, во-первых, вот эту самую змею, да, то есть кто сейчас, может быть, пребывает в каком-то, ну, неприятном, может быть, состоянии, в состоянии уныния, в конфликте, в депрессии, в ссоре, ну, может быть, у кого-то и произошел, да, какой-то разлад во взаимоотношениях с кем-либо, и вы ждете какого-то шага, может быть, сообщения, известия, новости, примирения, шагов навстречу, то вы этого дождетесь. То есть здесь змея проясняется. Ну, грубо говоря, да, происходит примирение, кто-то делает шаги, враги отступают, разрешение неблагоприятной ситуации в вашу сторону. Когда, например, произошла какая-то неприятная ситуация в коллективе, да, кто-то, может быть, да, какой-то враг, какая-то неприятная личность вызвала вас на эмоции, может быть, как-то подставила, может быть, какую-то, ну, гадость, да, сделала. Однако правда будет на вашей стороне. Если кто-то был в конфликте, у кого-то произошел разлад с кем-либо, здесь не обязательно речь о мужчине, здесь речь может идти о ком угодно, о родственниках, о подруге, там, о коллеге и так далее, то этот человек сделает вам шаг навстречу. Да, то есть идут какие-то шаги к примирению, диалогу, к прояснению ситуации. Кто ожидает, может быть, да, каких-то известий, но их нет, то вы их получите. Какая-то важная информация, может быть, а кто-то может ожидать важную посылку, кто-то может ожидать какую-то важную доставку, да, и в дороге, может быть, вот произошли какие-то задержки, какие-то непредвиденные, неприятные ситуации, которые портят настроение. То есть к вам идут все-таки позитивные новости. Возможно, вы их ждете, и сейчас вот вы их не получаете, да, и вот из-за этого сидите, может быть, в печали. Однако
вот эти самые новости уже стучат копытцами, да, вот всадник очень активно уже перебирает по дорожке и скачет в ваш дом с новостями, чтобы разрешить всю эту неприятную ситуацию. Что еще это могут быть за новости, с чем или с кем связанные? Так, карта компас выпала. Ну, компас нам что помогает? Определиться с курсом, определиться с дальнейшими перспективами и с развитием. То есть все-таки новости здесь идут благоприятные. Если сейчас кто-то находится в таком, ну, подвешенном, может быть, состоянии, не понимает, а что будет дальше, или как разрешить ту волнительную, неприятную, эмоциональную, да, такую ситуацию, то решение будет найдено, и будет совершенно понятно, куда двигаться дальше, каким путем пойти, и вообще каковы дальнейшие ваши перспективы. Кто-то, ну, кто-то в целом получит, знаете, очень важное такое какое-то известие, возможно, вы его ждете, ну вот опять идет, да, все-таки здесь какое-то сообщение идет к вам, очень такое важное. Если здесь все-таки кто-то ищет работу и в ожидании вот важного, да, решения, какого-то одобрения, от, ну, приглашения, например, на собеседование, или кто-то уже, кто прошел собеседование, ожидает назначения, да, то вы это получите. Здесь идет совершенно четкий, такой официальный какой-то курс. В целом получение официальных каких-то документов, разрешений каких-то, подписание каких-то сделок, подписание иных каких-то, да, официальных документов. В любом случае период, ну, стучат к вам вот новости, стучат к вам официальные документы, стучат к вам прояснение каких-то ситуаций. Очень такое прям информационно насыщенное пространство идет, но оно здесь в позитиве. То есть это не неприятные новости. Неприятные новости у вас могли быть до, либо вы могли пребывать в таком подвешенном, да, состоянии, потому что новостей нет, нету прояснения, нет вот этого самого заданного курса. И вот к вам стучат вот эти самые новости, которые помогут понять, и какой дорогой, собственно говоря, дальше двигаться. Стучат к вам новости, очень много новостей. Прям придется суетиться и самой быть, да, вот в этом информационном потоке. То есть вы можете получать новости, вы можете их отправлять. Очень много общения какого-то совершенно разного. И это может быть обмен информационными какими-то, да, там носителями, документами, письменной информации. Это могут быть и звонки, и переписки все. Ну вот прям вообще будет очень много общения. Гремит. Что может произойти внезапно? Возможно, чего-то стоит опасаться. Что гремит? Карта башни. Ну, вообще карта башни – это карта официоза, каких-то государственных структур, казенных домов. Здесь могут быть какие-то, да, у вас дела. Или на что стоит обратить внимание? На все официальное, да, все, что с этим связано. Привести в порядок документы. Если есть какие-то неоплаченные там, ну, налоги, например, да, то, собственно говоря, оплатить. У кого-то это еще могут официоз, да, какой официоз? Это работа. Дополнительная, да, карта с другой колоды. Работа, бизнес, какие-то такие, знаете, на что стоит обратить внимание? На государственные структуры. Закон, может быть, еще, да. Кто-то может заинтересоваться, например, вами. Или у кого сейчас, может быть, стоит какой-то вот значимый вопрос, связанный с работой, с бизнесом, то здесь может быть, да, что-то такое. Может быть, здесь еще банки, например, идти. Что это за официоз здесь такой, да? Что это еще может быть такое гремящее, что может произойти внезапно? Почему это государство вмешивается тут, или какие-то дела это на работе связанные с чем-то? Что это такое? Это в позитиве, в негативе? Что еще гремит? Карта звезды. Ну вот опять башня звезды часто у меня проигрывается как какие-то силовые структуры, государственные структуры, нотариусы, юристы, какие-то, ну, государственные, да, такие структуры, где есть какие-то звания, например. То есть у кого-то здесь может проигрываться как поход в подобные какие-то заведения все-таки. Что еще здесь? Аисты. Вообще еще знаете, что вот башня и аисты еще проигрываются часто как расстояние, как другие города, как какие-то поездки. То есть это может быть, например, визовые отделы, визовые центры, оформление заграничных паспортов,
оформление всяких, да, бумаг, связанных там с видом на жительство, разрешение на работу. То есть здесь могут быть, да, какая-то возня. Ну, в общем-то, да, и по первым картам, может быть, и информацию вы оттуда ожидали. То есть здесь в связи, что гремит, да, что может произойти внезапно, чего опасаться, могут быть какие-то такие вопросы, да, связанные именно с перемещением, может быть, с переездом еще у кого-то, да, с каким-то расстоянием, что-то такое вот издалека идет. Ой, сильно загнула. Ну вот я говорю, что здесь какие-то хитросплетения идут, может быть, не с первого раза что-то получится, например, оформить, может быть, не в те сроки переехать, может быть, государственные, да, вот эти структуры очень медленно будут работать, там, не попасть на прием, что-то оттягивать, там, донесите еще 5000 справок. У кого, да, стоит вопрос каких-то оформлений бумаг, то вот тут прям нужно быть очень внимательной, потому что могут отправить там ваши документы, например, на дорассмотрение, да. Может быть, и змея здесь тоже вот не зря проиграла, и что там есть какие-то, да, такие хитросплетения в государственных этих структурах, какая-то там единица работников, которые вот следят. Как бы раньше времени люди не получили нужные им документы. Ну и вот и здесь какие-то могут быть задержки, какие-то нюансы, связанные вот с другими городами, с другими странами, бумагами тоже, да, связанные с другими городами и странами, или бумагами, связанными с вашим дальнейшим развитием, например, с вашими дальнейшими перспективами. Но здесь могут быть какие-то промедления, я бы так сказала, наверное, но не по вашей вине, а, наверное, из-за деятельности, из-за вот каких-то таких очень медленного, наверное, течения дел в самой вот этой организации. То есть, да, чего стоит опасаться, может быть, или чего, может быть, на что стоит обращать внимание, на дела, связанные с государственными структурами, с казенными домами, с работой, может быть, да, тоже. И что связано вот как-то так или иначе с каким-то расстоянием, может быть, с другими странами, с другими городами, командировками, поездками, людьми из других городов. Что стоит на пороге, какое будущее вас ожидает? Поездка какая-то. Ну вот всадник, может быть, не зря здесь, да, выпадал 2 раза. Все-таки такая активность, перемещения, да, какие-то перемещения постоянно идут здесь. Наверное, кто-то собрался тут в путь-дорогу, или какие-то дела, связанные у первого варианта с другими городами, с другими, может быть, странами, с людьми из других городов. То есть на пороге у вас стоит какая-то дорога. Эта дорога может быть как ваша, то есть, да, из одного дома в другой, или из одного города в другой. Это может быть и отпуск ваш, да, или может быть переезд, эмиграция, а могут быть дороги кого-то к вам. То есть, да, это любые ситуации, связанные с перемещением, связанные с дорогами. Ну, не зря, наверное, выпадало столько много карт, такой вот активности, да, таких вот перемещений. Все-таки вот вопрос, наверное, с переездом, с поездками и все, что, да, вот в этой теме такое стоит, наверное, это вот про вас и ваше. То есть, что стоит на пороге? На пороге стоит у нас корабль, да, это развитие, это поездка, перемещение какое-то. Что это такое у нас здесь за поездка? Что это за дорога такая? Чья она? Может быть, ваша все-таки или к вам кого-то? Это что-то такое прям очень значимое. Но обычно гроб, да, это символ трансформации, когда покидаешь одно какое-то место, да, и оказываешься в каких-то новых обстоятельствах. То есть у кого-то здесь действительно может карта проиграться как переезд, как смена обстановки, именно, да, вот как в плане дома. От такого не самого значительного, может быть, да, переехать на другую улицу, там, в другой дом, до более значимого, то есть сменить вообще город, может быть, проживания, либо страну проживания. То есть здесь идет вот смена, наверное, обстановки, обстоятельств. Как минимум, это смена работы. То есть корабль – это у нас карта развития, тоже может быть плыть к новым берегам, но если речь о смене именно работы, то это новое место. То есть гроб говорит о том, что нужно отказаться, придется отказаться от привычного, от старого, от прежнего порядка, уклада,
чтобы, да, приплыть, получить чего-то такое вот новое. То есть здесь значимо идут перемены, и вот такой вот отказ от прошлого. Ну, действительно, да, когда переезжаешь, ты же оставляешь, да, свою квартиру, там, переезжаешь в новое пространство. Точно так же с работой, это не переезд в другой отдел, там, на другой этаж, это именно смена работы. То есть вас ждет перемещение, и очень значимое перемещение, да. От одного берега у нас корабль плывет к другому берегу, соответственно, это смена обстановки. Смена обстановки у каждой пройдет по-своему, но это очень значимое, не мелочь какая-то, знаете, очень значимая смена обстановки, и все-таки вот по наличию вот таких активных карт, это вот перемещение такое больше идет. Перемещение. Ну, у кого все-таки стоит актуальным вопрос устройства на работу, то это вполне может быть, да, вот новая работа. Что еще это может значить, да, что на пороге стоит? Какое будущее, может быть, вас ждет? Трансформации, перемены вас ждут. Вот дом выпал. Но все-таки вот склоняюсь все равно к тому, что это переезд. Что это решение вопросов, связанных с имуществом, с недвижимостью. Ну, как минимум, это суперглобальный ремонт. Или въехать все-таки куда-то, переехать к кому-то. Сменить вот это, да, вот привычную обстановку по дому. Если все-таки у кого-то не переезд, смена места жительства, смена дома, то это вот работа тоже может быть, да, как наше привычное такое место, да, которое ты меняешь, как наш второй дом. То есть вы поменяете дом, грубо говоря. У кого-то вот дом это дом-работа, да, а у кого-то дом это проиграется как вот квартира, дом. То есть здесь идет переезд, смена привычной обстановки у вас. И очень значимая для вас. То есть гроб это вот прям такое трансформация при трансформации. Карта кубики выпала, причем это все произойдет, знаете, играючи, наверное. Или будет какое-то удачное стечение обстоятельств, удачный шанс переехать, может быть. Если у кого вопрос стоит переезда, то это может быть самые короткие сроки. Так прям как-то вот пройдет, может, все по маслу. И тут сложится, может быть, да, там с банком быстро разрешится, например, там, если у кого-то встречная, например, сделка, быстро найдется и покупатель, вариант, например, или на рынке что-то такое вам подвернется, что вот бери и переезжай, собственно говоря. То есть это выигрыш еще по кубикам идет. Может быть, нежданно-негаданно, ну или, может быть, не совсем, может быть, так, придется что-то немножко переиграть, например, да, вот кубики это все, что ассоциируется с такой вот игрой, азартом, выигрышем. Может быть, еще иногда русская рулетка тоже. Что-то у вас проскочит на авось. Может быть, еще вызывать какие-то тревоги, много разговоров, много диалогов, много чьих-то носов любопытных. Но обычно это родственники идут, да, которые вот очень много чирикают. Ну, здесь у нас тоже птички домик свой обустраивают, поэтому здесь еще, да, речь может все-таки идти о домике. Очень такая у вас насыщенная такая ситуация идет, но это в короткие сроки произойдет. Карта часы у нас говорит о том, что будет вот в обозримом таком будущем, да, часы уже бьют, пора уже что-то менять, либо уже перемены вот-вот стоят на пороге. Очень насыщенное такое будущее идет, очень суетное, может быть, да, придется суетиться, бегать, быть сразу в нескольких местах одновременно, но, как бы, наверное, оно того стоит. Наверное, решите с чем-то рискнуть, как-то рискнуть, да, и вот как-то вот так еще ситуация в вашу сторону сложится очень удачно. Что двери открывают, что вам поможет принять перемены, может быть, на чью помощь стоит рассчитывать. Карта письмо. Ну, наверное, здесь не на чью помощь, да, а получите нужные вам документы. У нас два раза здесь письмо перекликается. Но нужные документы, подпишите что-то, какие-то выписки, пройдете разрешение, дадут одобрение. Ну, получите все те, может быть, визы, все те разрешения, кредиты, какие-то справки, да, которые вам нужны. Либо получите, в принципе, нужную какую-то официальную вам информацию, нужный официальный вам какой-то документ. То есть поможет вам, ну, наверное, в рамках закона все равно здесь, да, придется как-то действовать. Закон, может быть, еще будет, да, как бы на вашей стороне, то есть нужные справочки, нужные подписи все-таки вам там одобрят, вам там дадут. И многочисленные очереди, там многочисленные разы сидеть в государственных в этих структурах, наверное, все-таки вам не придется. Может быть, кто-то получит еще вызов какой-то, да, приглашение, назначение, важную вам
информацию, которая вот подтвердит ваши какие-то планы. Что еще здесь по письму? Что-то я начала с этой колоды, ну ладно, достану отсюда карту. Книга, ну это две, да, таких карты письменной информации. С помощью документа все-таки, да, что-то получите. Получите нужные вам документы. Может быть, сдадите какой-то экзамен, который, да, у кого он нужен, например, в том числе для переезда или для получения там видов на жительство, разрешений на работу, там, бумаги какие-то, визы опять-таки, какие-то тесты, может быть, да, сдадите, пройдете удачное собеседование, как на работе, так, может быть, да, и в консульстве в каком-то. Что еще дверь открывает, что может помочь принять перемену, на чью помощь стоит рассчитывать. На собственную интуицию рассчитывайте еще, прислушивайтесь к ней. У вас она неплохо должна быть развита. То, что вам подсказывает, может быть, сердце, внутренний ваш голос, то, что вы видите какие-то знаки, может быть, вокруг, во снах, все это имеет место быть. То есть прислушивайтесь сама к себе. У вас очень такая, наверное, хорошая чуйка, еще можно сказать. А может быть, еще все-таки, знаете, кто-то из общества, из окружения вам поможет, потому что сад – это карта социума, карта общения, карта связей каких-то. Но здесь все-таки, если у кого-то стоит вопрос с документами и со сдачей экзамена, с каким-то образовательным, может быть, еще учреждением, ну или опять с государственной, да, структурой, которая выдает эти самые документы, здесь все-таки, может быть, не сразу, да, придется пройти некие какие-то циклы, тоже будет, да, на вашей стороне, правда. Может быть, еще кто-то получит какую-то важную информацию на различных эзотерических ресурсах. Это не обязательно там текущее, например, гадание, да, но какие-то, может быть, знаки, подсказки вы узнаете, обратившись, может быть, на личную консультацию, посмотреть какие-то иные ролики, да, на том же YouTube, или обратившись, может быть, за какой-то бесплатной консультацией на какие-то эзотерические ресурсы, и вам там что-то такое тоже подскажут. То есть через гадания могут прийти какие-то, да, какие-то откровения еще могут быть, да, вот идет такое вот, какие-то откровения извне. Ну, здесь все, я говорю, наверное, больше вот как про интуицию, про что-то такое вот, ну, что невозможно, знаете, вот подсказки судьбы, вот такое вот еще здесь идет слово, да, то есть здесь невозможно, может быть, все объяснить прям по-научному, да, что будет документ, и вот все, вот как-то вот, знаете, оно так вот сложится так все, да, судьбоносно, наверное, для вас, и совершенно как-то естественно. Может быть, поддержка еще высших сил, почему нет? И последняя позиция, судьбу решают, чем обернутся ваши перемены, к чему все идет. Ребенок к обновлению, очень благоприятная такая светлая карта идет, к переменам. Начнете, может быть, что-то сначала, получите шанс на перемены, на обновление, на какой-то новый виток. Да? Новая жизнь, новое направление, новое вы. Все что угодно здесь может быть новым, новые шансы, пересмотр каких-то своих прежних, да, возможность, в принципе, знаете, так встряхнуться, да, отряхнуться, забыть, может быть, все прошлое и начать все сначала. Ну, то, что, я думаю, конечно, значимое, да, про вас, для вас. То есть, чем обернутся ваши перемены, обернутся переменами, собственно говоря, да, такое масло масляное, но перемены не возвратят вас в прошлое, не приведут к слезам, не заставят оглядываться назад. Перемены – это именно перемены. На то они и перемены, да, чтобы что-то менять. Вот ваши перемены многое в вашей жизни изменит. Что это еще может быть за перемены такие, да? Что это за ребенок такой, к чему, к кому он относится еще? Как мы здесь можем уточнить, чем обернутся ваши перемены, к чему все идет? Ну, вот опять корабль выпал. Для кого стоит вопрос с переездом, переедете, да? Это смена обстановки, смена окружения, новый дом, новые берега, новые возможности, новые движения. Вообще новая активность, новая волна еще, можно сказать, да? Новый какой-то путь развития. Новые какие-то возможности. Ну, тут вообще прям, да, еще полный колодец возможностей в целом. Новые возможности будете черпать. То есть колодец – это у нас карта ресурсов. Вы встанете на какой-то прям вот новый путь перемен, который для вас в целом будет во многом ресурсе. Не в какой-то, может быть, даже, да, одной маленькой сфере, вот там сменила работу и стала более богатой, например, да,
Здесь как-то вот на все, на многие сферы повлияет вот это вот ребенок, вот это вот новье, которое в вашу жизнь войдет. То есть этот путь перемен, он прям очень долгий. И эти перемены будут вам вот, как, знаете, как по нарастающей. Сначала здесь произошли перемены, да, и они подтянули какие-то перемены в другой сфере. Новые перемены подтянули еще новые перемены и так далее. То есть у вас идет очень какой-то вот ресурсный такой период возможностей еще, я бы сказала. Благоприятный очень расклад, первый, прям вот все позиции такие, знаете, хоть напрягла сначала меня змея, думал, неужели неприятные, да, какие-то известия, но нет. Неприятности здесь скорее остаются позади. И если у кого-то стоит вопрос, еще сомневаетесь, там, переезжать, не переезжать, менять там место жительства, менять ли работу, то обязательно переезжайте. Все перемены, которые будут у вас происходить, связанные со сменой обстановки, со сменой окружения, они очень ресурсные и благоприятны для вас. Такой вариант у нас получился. Мы переходим ко второму варианту. Итак, у нас второй вариант. Стучит, гремит, на пороге стоит. Что же вас ожидает в будущем? Что скоро может войти в вашу жизнь? Что же там гремит? Так, первая позиция стучит. Что же скоро может войти в вашу жизнь? Вторая позиция гремит. Что может произойти внезапно? Может быть, этого стоит опасаться. На пороге стоит. Какое будущее вас ждет? Дверь открывает. Что вам поможет принять перемены? Может быть, на чью-то помощь можно рассчитывать? Что судьбу решает? Чем обернутся ваши перемены? К чему все идет? Итак, первая позиция стучит. Что уже скоро может войти в вашу жизнь? Карта Луна. Ну, здесь, наверное, что-то про эмоции больше связано. Да? Здесь еще Луна такая убывающая, старая Луна. Соответственно, здесь речь может идти о завершении каких-то старых циклов, завершении каких-то прежних дел. Второй вариант, наверное, такой сейчас несколько в подвешенном, может быть, состоянии или, может быть, эмоциональная какая-то здесь нестабильность. Кто-то ушел в тень, в себя, в психологию, в эзотерику, что-то там себе думает, ну или, да, пытается найти свет в конце тоннеля и прояснить как-то волнующие, да, ситуации. Думаю, что, да, в загаданный, ну, не загаданный срок, а в обозримом будущем прояснить ситуацию, разрешить какой-то старый цикл предоставит вам возможность. Что уточним здесь, да, что же еще стучит, с чем здесь связана Луна, что уже скоро войдет в вашу жизнь. По Луне еще можно говорить о сроках, да, ну, это примерно лунный цикл. Что еще стучит, с чем Луна связана? Опять Луна, двойная карта, кто-то тут прям весь в себе, в колупаниях своих собственных сидит, никак не хочет из ракушки, наверное, своей высунуться. Ну, здесь такое подвешенное, наверное, все-таки состояние идет у второго варианта и желание найти курс, определиться, а какой дорогой далее идти. Компас – это совершенно четко выбранная дорога, это не сомнение, это не, да, не развилка, это не перекресток дорог. То есть компас нам конкретно показывает, где север, где юг, где запад, где восток. Соответственно, у вас что, да, стучится возможность определиться с дальнейшим путем своего развития. А здесь, наверное, еще по второму варианту проблема, наверное, такая более глобальная, да, то есть сейчас второй вариант может быть, знаете, в таком состоянии запутанном, а кто я, а какой дорогой мне дальше идти, да, в чем смысл жизни, да, как бы и вообще. Очень такая, наверное, подвешенная ситуация, которая может быть связана даже не как с какой-то одной конкретной сферой, не одной с конкретной какой-то, да, задачей, проблемой, а как-то, может быть, в целом, знаете, так все навалилось. Может быть, кто-то достиг такой вот точки, да, когда, ну, все надоело, совсем сил нет, нет эмоций, нет радости, да, но что вам стучит? Вам стучит возможность, наконец-то, да, вот из этой самой темноты, эту самую ночь, наверное, покинуть и определиться вообще, какой дорогой идти дальше. То есть рука помощи, может быть какая-то сила провидения, а кто-то, может быть, в гадании, в эзотерике получит какое-то направление, кто-то может получить волшебный пинок, многим тоже, да, ну не многим, но некоторым нужен волшебный пендель, чтобы полететь в верном направлении, чтобы преодолеть вот эти все внутренние какие-то блоки,
понять вообще, какой дорогой идти, а может кто-то сидит в неуверенности, хочет перемену, а боится. Но вот я думаю, что какой-то курс совершенно четкий, он будет задан. Очень много у вас внутренних тревог, вот прям депрессивное такое состояние, эмоциональное, может быть, качели еще. Могут быть еще чьи-то невнятные какие-то или ненужные советы. То есть, да, окружение может еще как-то вот влиять так. Что у вас стучит, да? Стучит к вам необходимость сделать какой-то выбор. Вы должны его будете сделать вне зависимости от того, что там вам окружение такое говорит. Второй вариант еще очень, наверное, впечатлительный и подвержен, может быть, чужому мнению, чужому влиянию, особенно если это родственники или есть некая такая эмоциональная зависимость от родственников. По таким картам идут комплексы, да, отличницы, когда боишься разочаровать кого-то из близких, да, и прислушиваешься, идешь совершенно не той дорогой. И вот до этого, да, ну, сейчас, вот, на текущий момент, вы можете осознавать, что живете, может быть, не совсем так, как хотели. Живете, может быть, по чьей-то указке, под чьим-то давлением. И вот вам уже пришла пора, пришло время пойти, наверное, своей дорогой. И у вас будет вот эта вот возможность определиться с четким курсом и пойти заняться именно тем, чем, собственно, вы сами хотите. Не навязанным чем-то, не под действием чьего-то угнетения, не по чьей-то указке, а разобраться, может быть, в себе еще, проработать какие-то, может быть, свои внутренние страхи, внутренние там, эмоции, внутренние какие-то блоки, какой-то негатив, там, и бытовой, может быть, еще у кого-то какой-то есть, да. Здесь больше про эмоциональную какую-то работу, мне кажется, идет речь, потому что здесь, ну, второй вариант такой вот эмоциональный сейчас качели, наверное, прослеживаются, и что по первой позиции, да, что скоро может войти в вашу жизнь возможность разрешить вот эти ваши самые внутренние блоки, ваши внутренние страхи, найти в жизни какой-то ориентир. То есть, да, когда понятно, куда дальше, собственно говоря, двигаться, кто я, чего я именно хочу, определиться с самой собой, своими внутренними какими-то желаниями, четкими планами, составить уже, собственно говоря, эти самые четкие планы и понять, а как их достичь. Здесь идет внутренняя очень активная работа. Ну и в обозримом будущем, да, вот я думаю, это осенний период, очень активно вы будете сама с собой, наверное, работать, прорабатывать что-то. А кто-то может к психологу обратиться и очень, кстати говоря, найдете своего какого-то специалиста. Кто-то в эзотерике найдет специалиста, который подскажет, какой дорогой идти. Кто-то в психологии найдет своего специалиста, где тоже будут свои положительные, позитивные плоды, а кто-то может самостоятельно как-то, да, с помощью литературы, с помощью форумов каких-то, да, найти какие-то ответы, свой путь, эмоциональную поддержку еще, да, может найти. А вторая позиция гремит, что может произойти внезапно. Может быть, этого стоит опасаться. Что может произойти внезапно? Вам стоит опасаться каких-то хитрых людей, какого-то обмана, каких-то льстивых, может быть, речей, каких-то прохвостов. Что здесь за обман или от кого он, с чем может быть связан? То есть лиса – это карта хитрости, карта заблуждений еще может быть, причем в том числе и ваших. Опять-таки можете пойти не своей дорогой, как вариант, например, да, с чем связана эта хитрость, это обман, от кого он, или это самообман, это неверное, может быть, решение. Чего опасаться? Какого обмана? Каких-то новостей, каких-то известий, каких-то сообщений, которым не стоит верить. То есть не все информации, которая вам поступает, особенно которая будет поступать в короткие сроки, так как всадник это что-то вот в обозримом будущем уже, да, такой гремит уже на пороге, копытами где-то он там цокает уже, да, приложим ухо к земле и услышим. В обозримом будущем может быть лживая, непроверенная какая-то информация. Не все информации, которая поступает к вам, можно доверять. Не доверять слухам еще, да, не доверять тем сообщениям, разговорам каким-то, которым вот вам будут поступать. А может быть, вам кто-то напишет, кто тоже, может быть, да, какой-то нечестный товарищ. Что еще? Что это за нечестные такие еще здесь сообщения, льстивые какие-то? Или непроверенные, может быть, слухи, что за недостоверная еще информация такая.
Но вот заблуждения здесь идут, а кто-то может пытаться вас ввести своими сообщениями, своими действиями, своими какими-то прорывами в ваше информационное пространство, льстивыми, неверными какими-то речами. То есть доверять каким-то сообщениям, в том числе связанным с мужским полом, наверное, не стоит. То есть у вас в короткие сроки кто-то может вас атаковать, ну, каким-то обманом. Кто-то может пытаться лапши на уши навешать, ввести вас в заблуждение, пустить не той дорогу. Ну, вот кубики, игра идет, чья-то игра. Вот не допускайте, да, чтобы вам ездили по ушам, вас направляли, давали какую-то непроверенную, не ту информацию, что-то, да. Общение по сети может быть каким-то, знаете, вот пустым, еще можно сказать. С кем будете переписываться, особенно с мужским полом. Для сайта у нас больше мужчины, ну и всадник, тут тоже мужская карта сама по себе. Кто-то может затевать какую-то двойную игру, может быть и выше, да, в розовых очках. То есть чего стоит опасаться? Опасаться непроверенных, льстивых, обманных речей, сообщений, новостей. Кто-то будет пытаться вам что-то отправить такое и, может быть, склонить к какому-то шагу, к которому вы не готовы, не хотите, что-то пообещать, но не выполнить, играть на ваших чувствах еще. Какая-то игра, интрига идет, знаете, по этим картам. Кто-то как будто хочет, знаете, пробить вашу вот защиту такую, да, напроситься, может быть, к вам в друзья, делать вид, например, что вот он вам преданный, например, там друг, товарищ, собеседник, поклонник, партнер, да, но на самом деле это вот все, наверное, маски и фасад, потому что, да, за маской вот этой преданной собаки скрывается все-таки лиса. То есть кто-то может показать себя не с лучшей стороны, подорвать ваше доверие еще. Ну вот я бы сказала, наверное, что в обозримом будущем, в какие-то короткие сроки, будете срывать маски с людей. Ну или люди своими действиями, своими шагами, своими словами, в том числе мужской пол, покажет свое истинное лицо. Могут быть какие-то, знаете, неоправданные ожидания. Кто-то что-то пообещает, но не выполнит. Причем этому человеку, ну это человек вам знаком, да, то есть это не кто-то прохожий, да, какой-то, который подорвет ваше доверие или обманет. Нет, этому человеку, может быть, хочется верить, может быть, он внушал вам доверие, но вот как бы нет. Может быть, здесь срыв поездки, срыв встречи, кто-то пообещает, но не выполнит, например, да. Здесь вот такая вот какая-то подстава, может быть, еще от человека, которому доверяли. На пороге стоит, какое будущее вас ждет? Корабль, в первом варианте он тоже выпадал. Корабль благоприятная карта, да, то есть все перемелется, еще можно по ней сказать. Не думаю, что вы будете годами или вообще, в принципе, длительное время пребывать вот в этой самой луне с птицами, да, в этих самых самокопаниях, в этой самой темноте. Не будет этот длительный период, не затянется эта там полоса, не перетечет она в черную полосу. Корабль – карта развития, вы плывете к новым берегам. Будет активное развитие, будут перемены. У кого-то это может проиграться даже приятной поездкой, поехать в отпуск, сменить обстановку, попутешествовать, да пусть даже, да, по вашей области или в соседний городок, в гости. Но у кого-то это может быть и полноценный отпуск в том числе. Что еще на пороге стоит? Да, посмотрим, что на пороге стоит, какое будущее вас ждет, что это за корабль, что это за развитие такое, к каким берегам плывете. Кольцо к берегам отношений, к берегам союзов, к берегам договоренности, доверию. То есть будет какой-то союз. Это могут быть и отношения, это могут быть и какие-то прочие договоренности, которые важны вам, которые дадут чувство уверенности, поддержки. Это что-то официальное, у кого-то это может быть заключение сделок, заключение контрактов, договоры различные, официальные какие-то бумаги, а у кого-то это может быть и брак, у кого-то это могут быть отношения очень значимые, очень важные, очень серьезные. Это, то есть личная жизнь, да, какое-то развитие здесь. В
целом в одиночестве сидеть не будете, да, то есть если сейчас такое, а кто я, да, я такая заблудившаяся душа, может быть, мне нет поддержки, мне нет теплоты, но вот вы ее получите, вот эту самую поддержку, то есть здесь одиночества нет, найдете какую-то вот поддержку, общение, нужное, важное вам. Ну, тут опять лиса выпала у нас, да, это мужская у нас фигура. Что это за лиса? Это тот же самый мужчина или кто-то новый? Все-таки здесь какое-то развитие идет в личной жизни. Может быть, нормализация отношений, которые у вас сейчас есть, которые волнуют. Да? Что это за мужчина? Может быть, и новый мужчина. Сейчас посмотрим. Это предыдущие. Карта часы выпала, но прямого ответа здесь нет, просто карта говорит о том, что пришло время, да, для решения этих вопросов, и что эти вопросы в связи с отношениями, в связи с мужчиной будут решены в обозримом будущем, то есть затянутых моментов здесь нет. Спросим еще раз, да, уточнить попросим эту лису, это новый мужчина у нас, или это у нас тот, кто нам уже знаком, что это за мужчина? Карта крысы. Все-таки, знаете, наверное, это тот, кто уже вам нервы сделал. Не идет ощущение нового товарища, да? Нет, наверное, это тот, а вот опять развилка, да, или дадите кому-то шанс, или кто-то вернется, или кто-то напомнит о себе и нормализуются, да, отношения. Ну, в принципе, может быть, да, какое-то взаимодействие пойдет с мужчиной, который вам все-таки уже, наверное, знаком. Вот этот мужчина еще по кораблю и по развилке может где-то проживать не рядом. У нас еще, кстати, башня выпадала, башня собака друг издалека. То есть это мужчина, да, кто делал нервы, а может быть, в том числе и он, да, добавил тоже керосина, что, да, вот вы погрузились в эту самую луну и там занимаетесь этими самыми самокопаниями и не находите поддержки эмоциональной. То есть я думаю, что это, да, какая-то нормализация, прояснение, четкие уже какие-то, да, отношения, прояснение, может быть, ситуации, но все равно этот товарищ, он такой, знаете, наверное, преследует все-таки больше, наверное, свои цели или очень такой эгоистичный товарищ, потому что у нас здесь характеристика идет и крысы, и характеристика у нас и развилка, то есть мужчина, во-первых, да, как я уже сказала, может и проживать где-то не рядом, во-вторых, или в постоянных сомнениях, или с ним качели. Но здесь нужно, наверное, да, что-то такое прояснять с ним, потому что такой, ну, сам по себе, наверное, да, такой товарищ. Крыса – это эгоизм, практичность еще, может быть, да, поиск выгоды еще во всем для себя, причем речь не обязательно именно о финансах, хотя и здесь тоже речь об этом может идти, о финансах, да, но и, в принципе, как себе соломки постелить, а где мне будет повыгоднее, где мне будет поинтереснее. Может быть, некая такая от него еще зависимость в плане, что он решил, а когда он там это, да, решит. Но продолжение взаимодействия с интересующим вас мужчиной, оно идет. Если сейчас есть какой-то неопределенный момент, конфликт, если все-таки, да, вот состоится предыдущая позиция, мужчина вас как-то подведет, что-то не выполнит, то это не приведет там, к полнейшему расставанию. Примирение, прояснение, договоренности, соблюдение каких-то там, да, рамок. Если это речь о, если вы в браке, например, да, то это, наверное, тоже нормализация отношений в браке. Ну, может быть, да, по кольцу это еще привычное что-то, ну, отношения по привычному такому, так скажем, кругу. Но этот мужчина периодически нервы вам может делать, то есть периодически, да, вот по часам, то такой цикл у нас благоприятный, то он что-то там начинает хвостом вертеть, носом вертеть, и непонятно, что держать в каких-то, да, в подвешенном, может быть, состоянии. Встреча идет, может быть, с этим мужчиной, активная переписка еще идет, какие-то конкретные, более четкие договоренности, какие-то предложения от него. Ну, второй шанс, да, для тех, кто, может быть, в конфликте, в ссоре, в разладе, в подвешенном состоянии, ну, или думает, или решил обидеться, да, и думает, примиряться, не примиряться, то состоится примирение. То есть у вас здесь идет активное взаимодействие с мужчиной. А может быть, еще что-то, да, помимо мужчины-то что на пороге стоит у вас? Что еще на пороге у вас стоит? Может, еще что-нибудь интересненькое? Ребенок, что-то новенькое к вам придет. А что это за новенькое у нас? Денежка какая-то к вам придет еще, да, помимо мужчины, денежка еще будет радовать. Может быть, новый источник дохода, может быть, разрешение каких-то ваших старых ситуаций, связанных с финансами, может быть, разрешение
каких-то моментов, ну, с долгами, например, да, у кого сейчас может быть какой-то небольшой финансовый кризис или застой, то удастся его разрешить, может быть, подзаработать еще где-то, найти дополнительный источник дохода, выебить денежку, например, из бывшего, да, кто алименты, например, не платит, деньги на ребенка, да, какие-то приятные, может быть, еще траты, ну, разрешение прошлых ситуаций, связанных с деньгами. Не могу сказать, что это, знаете, прям гигантский какой-то доход, наверное, да, но что-то такое, что порадует. Ну, денежки в конверте здесь идет или денежный перевод. Следующая позиция. Дверь открывает. Что вам поможет принять перемены, на чью помощь стоит рассчитывать? Карта гора. Ну, наверное, придется рассчитывать только на себя. Здесь помощи, поддержки, наверное, нет. Путь, знаете, наверное, пока будет такой ухабистый или в гору. Но, наверное, вот такой путь вас, ну, закаляет. Может, вы даже к таким сложностям в своей жизни. Не все в жизни, наверное, у вас, знаете, через ухабы, наверное, да. Карта увеличительное стекло выпало, что поможет принять перемены, на чью помощь стоит рассчитывать. Карта увеличительное стекло – это возможность увидеть какие-то мелочи, возможность увидеть, ну, новые какие-то возможности. Что-то вам все-таки такое откроется в этих проблемах, чему-то эти проблемы вас приведут, научат, ну, как-то изменят очень значимо вашу жизнь. Не могу сказать, что будет помощь, знаете, со стороны большого количества людей, но мне кажется, вот эти проблемы, может быть, знаете, как урок вам идут, то есть вы поймете, чего вы не хотите, например, в жизни получать, да, какими отношения должны быть, например, или какой я, например, хочу быть. То есть эти сложности вам даны, наверное, как урок. Может быть, вы сейчас преодолеваете кармические какие-то отношения, в целом сейчас получаете какие-то знаки судьбы. Ну вот, может быть, те неприятности, которые у вас сейчас происходят в жизни, даны не просто так, а кто-то мог их заслужить по каким-то причинам. То есть крест у нас идет, проигрывается как карма, как урок, как наказание, в том числе от высших сил. Что-то вы такое сейчас, какие-то кармические уроки преодолеваете, вот на распутье стоите, думаете, а какой дорогой завтра, ну не завтра, а сейчас, да, пойти, какой путь мне выбрать, чего я хочу дальше, подвешенное состояние, важный выбор. То есть у вас в загаданный период, да, будет важное решение. И в зависимости от того, какой дорогой вы пойдете, будет повлияет на ваше будущее это решение, да, важное. Очень важное. Но высшие силы за вами следят. Не думаю, что они вас покинули, да, в решении, в одиночестве совсем этих проблем. Какое-то провидение, может быть, да, какие-то знаки судьбы все равно должны быть. Карта дом. Обретете все равно в итоге свою какую-то стабильность, да. Может быть еще помощь, да, со стороны родни, со стороны семьи, дома, да, может быть и стены помогают, как такая, да, здесь поговорка идет. Ну, разрешите, да, то есть я, как ранее говорила, что не будет затянувшейся темной, наверное, полосы, затянувшихся каких-то проблем, идет счастье в доме, счастье в семью, благоприятное разрешение вот это, да, самое после ночи обязательно придет день. Но вот сказать, что рассчитывайте на помощь, там, поддержку окружения, ну, наверное, нет. Только если самых-самых, наверное, близких людей из вашего окружения, там, семья, родня, у кого, да, это возможно и актуально, то вот так вот, наверное. А так, вот это ваш путь чисто, ваши какие-то, да, решения, но сложно, наверное, избежать всех тех сложностей, заранее подстелить соломку вам. Ну, как-то вот карты говорят о том, что нужно это пройти, нужно преодолеть этот урок для того, чтобы дальше вот выглянуло это самое солнышко. Что судьбу решает? Чем обернутся ваши перемены? К чему все идет? Карта книга. Карта книга – это информация, которая пока закрыта. Но опять-таки это могут быть уроки, да, которые вы сейчас получаете, опыт нарабатываете, какие-то знания. Уточним эту карту, книга, да, что судьбу решает, чем обернутся ваши перемены, к чему все идет. Книга – это еще может быть закрытая информация, то есть здесь карты могут, высшие силы, да, что-то от вас скрывать, не все, может быть, желать вам рассказать и показать, как открытую книгу, что-то могут утаить.
Или, может быть, до конца сейчас у кого-то вот будущее на 100% не предопределено. Может быть, вы еще не приняли вот это самое важное для вас решение, да, и будущее зависит от вас, от того, какой дорогой вы пойдете, какой путь изберете, какой путь выберете. Карта сад, какая-то социальная реализация, какое-то открытие, какой-то выход в свет, поиск какого-то решения, возможности, определение в обществе, определение в социуме и сильная позиция. То есть вы в итоге, я думаю, пойдете в верное решение, выберете, верное решение примете, но, может быть, не с самого первого раза. То есть карта лабиринт, да, она говорит о плутаниях, о том, что сила, вот эта стабильная позиция, вот это самое, да, возможности вот эти, которые идут по медведю, они придут не сразу. Придется поплутать, придется, может быть, одной дорогой пойдете, поймете, что не так, не туда, не то, да, и придется немножко опять сменить курс и направление. А на события в вашей жизни влияют еще третьи лица. Кто-то может направлять вас не по тому пути, опять-таки, да, вспоминая первую позицию, влияния какие-то. Но я думаю, что кто сейчас пребывает в каком-то неблагоприятном обществе, может быть, в неблагоприятном окружении, в том числе в эмоциональном плане, да, удастся свою правоту отстоять, удастся покинуть это общество или занять какую-то лидирующую, может быть, сильную, независимую, наверное, позицию. Здесь идет такая, наверное, независимая позиция от общества. То есть удастся избавиться от чьего-то негативного влияния, от подавления, стать самой себе, да, хозяйкой. Хозяйкой, может быть, там, ну, не может быть, а своей собственной судьбы, своей собственной жизни. Изменить круг общения, выйти, может быть, на новый виток какой-то своей социальной значимости, социальной лестницы, изменить, может быть, свои приоритеты, пойти какой-то вот своей именно дорогой для достижения каких-то своих целей, очень таких, знаете, значимых, приоритетных. Перемены обернутся социальной реализацией, сменой общества, новыми знакомствами, обернутся тем, что вы займете какое-то очень, может быть, видное такое положение, либо, например, покажете, что вы тоже личность, и с вами, с вашим мнением, с вашим «я», с вашими решениями начнут считаться. То есть вас, да, общество заметит, еще можно так сказать. У кого, да, как может поменяться смена, изменения в социальной, да, структуре, это может быть смена работы, например, да, новые какие-то знакомства, новые какие-то нужные связи, укрепление, может быть, да, каких-то своих позиций. Кто-то бизнес свой решится наконец-то, да, открыть, а кто-то попадет в общество, которое его примет таким, какой он есть, признает ваши заслуги, признает какие-то ваши возможности, это какие-то новые открытия, пойти, может быть, на обучение, на которое, да, давно хотел. Это становление себя как личности, как сильной личности. Каков итог, может быть, да, всего этого вашего пути, этих ваших метаний? Карта дерева, укрепление своих позиций, укрепление, рост, стабильность, эмоциональная, душевная, в здоровье, в семье. Может быть, у кого сейчас есть запутанная ситуация в личной жизни, в том числе, да, какие-то треугольники, квадраты, какой-то выбор, может быть, и среди нескольких партнеров, или партнер что-то там выбирает, то найдете своего, обретете своего. Но тоже, может быть, не сразу. Может быть, да, какие-то тут тоже блуждания будут. То есть здесь обретение себя. То есть трансформации, которые у вас происходят, будут происходить, вот этот весь эмоциональный дисбаланс, все это придет в норму, но не сразу, наверное, не в самые там короткие сроки, не в самые короткие дни, но вы на верном пути. Какими-то дорогами, может быть, не сразу найдете свой верный путь, поплутаете еще, послушаете чьи-то там советы неверные или чьи-то там лапшу на уши, да, будете собирать какое-то время, но с опытом, с ростом, спустя время
обретете свою позицию, укрепите свою позицию и найдете свое место под солнцем. То есть дерево это у нас, да, символ жизни, символ процветания, мать природа, источник вообще всего, источник жизни, источник благосостояния, родовая, да, еще карта рода, его продолжение. То есть найдете, обретете свой путь. Такие у нас варианты с вами получились по поводу индивидуальных гаданий, обучения. Пишите на почту или WhatsApp, предлагайте в комментариях свои темы для гадания. Буду признательна за обратную связь, за комментарии. И до скорых встреч!